Свою программу показать вам рада на конкурсе ЕИД бригада. Мы команда ДТП и всем нам ясно, что главное в дороге безопасность. безопасность. Наверняка смутило вас название, поэтому озвучим толкование. Дорожно-творческий патруль команда наша. Надежда, безопасность и опора ваша. Ребята, вот вы говорите, безопасность, безопасность. А вот скажите, кто ее обеспечивает? Понятное дело, в этом направлении работает служба «Горит». Все водители и пешеходы на дорогах друг друга уважайте. Повороты, переезды, переходы. Правила вы все соблюдайте. На дорогах тогда будет спокойнее. Каждый взрослый и каждый дошкольник станут помнить про светофоры, мы верим в то, что так будет скоро. И мы рады тому, что движение ЮИК увлекает все больше ребят. Мы надежные помощники службы ГАИ. Вставайте в наши ряды, друзья! Автомобильная инспекция духом сильна. С честью выдержит любые преграды. За правое дело будем наша награда. Наша цель, чтобы безопасно на дорогах жизнь была. Знала правила прекрасно вся огромная страна. Только вот несчастье. Вот беда, непонятно кто куда, Знаки словно испарились, Как сквозь землю провалились. В это время, за забором, Знаки громко спорят хором И решают, кто главнее, На дороге кто важнее. подошли быстрей, Стали рядом скорей. Вы все важны, друзья, знаков семья. Слушай и запоминай, и всегда их соблюдай. Загорелся красный свет, стой, малыш, прохода нет. Желтый свет, смотри, горит. Погоди, тебе говорит. А зажегся красный свет, зеленый свет. Проходи, мой друг, Наша жизнь как радуга, она прекрасна, но есть опасность. Уберечь себя сумей и забывать о безопасности не смей. Человек, должен быть социально обеспечен. Да, не смею, все, да. Человек, его жизнь, Здоровье и безопасность в Конституции Украины – самая высочайшая социальная ценность в нашем Однако, залог дорожного движения в Украине можно охарактеризовать как крайне неудовлетворительный из-за высокого уровня смертности и дорожно-транспортного травматизма. Ежегодно тысячи граждан Украины гибнут, становятся инвалидами, что причиняет глубокие душевные страдания миллиону людей, их близким и родственникам. Каждый шестой пострадавший ДТП нуждается в помощи государства на протяжении Поэтому мы, молодое поколение третьего тысячелетия, за... За, за... безопасность на дороге. Мы, молодое поколение третьего тысячелетия, за радужное будущее и настоящее. Мы за культуру поведения на дороге.